Ни для кого не секрет, что корейские моторы болеют разными болячками, и в том числе и новые вариации двигателей, которые ставились на Solaris, Rio и не только. На этом автомобиле была произведена замена двигателя на новый китайский агрегат. Но с ним что-то тоже случилось. Будем разбираться в этом сегодня. Газуй! Ну да. Вот начинается. Звоните еще. Он стал гулять вот так, действительно. Стал гулять вот так по длине. Сейчас? Ну, как шум, да, как будто. Вот, ну, я пытаюсь просто поймать, где левее, правее. Вот здесь. Теперь сзади. Не, он прям вот тут стучит. Это прям явно. Прям где-то вот в этой части. Ну да. Вот здесь Ну, больше. не, надо... Давай еще раз, я вот здесь еще раз послушаю. Вот этот край куда-нибудь вот сюда прям. Давай. Сейчас еще будет сильно. Блин, ну он щелкает, но абсолютно одинаково, ничем не отличается. Только что коробку отсюда. снимать, типа поддон. Ну он прям вот здесь. Вот самый явный звук вот здесь. Ну, где бублик? Да. Самый громкий вот здесь. Вот все, что мы слушали сейчас, вот отсюда. Даже вот здесь напрямую на бугель ставишь, нет, вот он прямо здесь щелчок. Мне кажется, первое, что надо делать, это коробку скидывать и смотреть там визуально, вращать бублик отдельно. Так, после разбора и дефектовки обнаружили у нас треск. Он исходил на прогретом автомобиле вот такого плана треск. Это маховик. Или что, или это не Да, маховик? маховик. Маховик, да? Угу. Трещина. Посвети, пожалуйста. Да, да. Вот. Все, пизда. Три трещины. А, нет, он на каждой оси. Мгм. Раз, два, три, четыре. Вот здесь Ну, нет. тут нету, да, еще. Получается, от нагрева у нас получается этот стук. Но стук, кстати, схож с тем, который мы слышали. Ну, он и Да. есть, да. Потому что отдельно крутим ничего нету, там отдельно крутим ничего нет. Да, вращаем отдельно Бублик. КПП, звуков нет, вращаем колесо, звуков Посвети нет. еще раз вот сюда, вот, чтобы детально было видно.
Да, вон ее видно. Ну, видно, да? Мгм. Вот видно. А, вот вообще отлично видно. Получается. Ага, ну, есть потрескано. Да, да. Ну-ка, еще с другое место. Вот еще. Да и вон видно, она прям вот лопина, он прям шире. Ну-ка давай. А, вот, да. Ага. Ага. Не успел я показать вам новый маховик. Уже ребята прикручивают. Да старый-то мы уже видели. Надо новый было покрутить в руках. Так, 130, да, моментов? Да. Прокручиваем новый. Скорее всего, первый раз затянули на дурака и треснуло у нас все это дело. Рассматриваем еще раз места крепления после затяжки. И вот наш старый маховик, который не успел вам показать, когда мы его переставляли. Действительно, трещины ужасные. Прогрели автомобиль, треск у нас ушел. Вот такие нюансы бывают. Мелочь, а очень неприятно. И некоторые могли из-за этого приговорить мотор и начать его разбирать. Итак, что мы имеем в сухом остатке? Двигатель G4LC 1.4, который пришел на смену более старой модели G4FA в 2014 году и стал ставиться на модели Kia Rio 4 и Hyundai Solaris 2. Этот двигатель корейцы еще облегчили порядка 80 килограмм и сыграли много на чем. Вот это вот в погоне за экологичностью, снижением подрессорной массы, все приводит к тому, что мы имеем на выходе более легкие моторы. Вот эта пластина, которая играет у нас роль маховика, тому доказательство. Пытливость нашего ума и ума механиков привела к тому, что мы смогли найти проблему, и оказалось все не так страшно. Хотя были очень звонкие звоночки в ту сторону, если бы пришлось менять вообще поршнево-коленвальную группу и осматривать вообще шатуны и коленвал. Те, кто смотрит за моим каналом давно, знают, что мы занимаемся продажей, установкой разного рода агрегатов, в том числе и новых китайских. Корейские автомобили здесь одни из тех, кто в первых рядах стоят. Много собрано обратной связи по этим агрегатам. Так скажем, все не без изъяна. Но основные агрегаты все-таки заслуживают внимания и способны проходить больше 100 тысяч километров пробега. Прецеденты тому есть. Есть ворох автомобилей, за которыми мы наблюдаем, и за этим, скорее всего, тоже продолжим свое наблюдение. У данного мотора пробег пока что 5500. Стук этот появился в процессе эксплуатации недавно, последнюю неделю. Пластина, скорее всего, это треснула уже потом, но предпосылки этому все-таки первоначальный монтаж и, как уже высказаны были предположения, перетянутые болты. Ну, так как пластина достаточно квелая, тонковата, от нагрева и от перекоса она треснула, причем в нескольких местах, как вы можете видеть. Вот такие вот лайфхаки, связанные с поиском очень неприятных стуков в новых корейских моторах. И не только. В принципе, такую же параллель вы можете провести с более старыми моделями, которые я уже озвучил. FG-серия, FC-серия, FA-серия. Автомобили с автоматическими трансмиссиями имеют такой конструктив маховика. Так что вот так. Если тебе было интересно, обязательно заглядывай в комментарии, подписывайся, если ты этого еще не сделал, и заглядывай в наш телеграм-канал, там тоже очень много интересного.